Недооцененный инструмент. Вот реально. Вот я ее купил. Я думал, что она мне не понадобится, на самом деле, только швы расшить. Это все капец. Везде она. Вот я в сантехнику трубы режу. Ей пластиковую панель делал. Ей. Она везде. Там что-то маленькое отрезать не надо. Бежать за болгаркой большой. Все время под рукой. А то смотришь у плиточников в миллиард болгарок разных, а маленькую я еще ни у кого не видел. Так что, ребята, рекомендую просто даже по дому, блин, очень хорошая штука. Я брал бесщеточно. Это не болгарка, это зверь.